Ну, конечно, конечно приятно, приятно вернуться. И очень этого ждал. И очень-очень рад, что, что получилось все-таки в конце сбора. Но ну, уже сыграть, пускай тайм, но, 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 сыграть и почувствовать этот игровой ритм. В первую очередь, конечно, и хочу поблагодарить всех, всех тех людей, которые эти два месяца со мной занимались, и докторов, то есть медицинский персонал, и, наших тренеров, физподготовки, ну, в принципе, в принципе, всех людей, которые со мной занимались, потому что, когда был отпуск, нужно было все равно приезжать на базу. Поэтому я всем, всем благодарен и надеюсь, что, что эта травма больше никогда не, меня не будет беспокоить. И я вернусь, и вернусь, и буду только сильнее. Конечно, как мне сказали все все доктора, с которыми я там общался, ездил в Мадрид и в Сербию, что эта травма как бы так сразу не не пройдет и я буду еще там, возможно, там месяца три это ощущать, ну просто каждым днем, там с каждой тренировкой она будет боль все меньше и меньше, поэтому, конечно, еще сегодня где-то в каких-то моментах чувствовал, но самое самое главное, что там с каждой тренировкой, с каждой игрой, я, там у меня появляется уверенность и я там, могу идти спокойно там какие-то стыки и ничего ничего не бояться. Такой игровой момент был, мне кажется, соперник не очень красиво поступил, потому что ударил сзади. И нас, наши тренера всегда как бы говорят, сзади не, никогда не бейте, это некрасиво. Не Если их хочется сыграть там жестко, то иди играй лицо в лицо. Поэтому, ну, вы видели сегодня, такая игра была, где-то было мало футбола, много, много какой-то борьбы, потому что Погода была не совсем футбольная, ветер, дождь, не знаю, снега только, наверное, не, не хватало, но ну, поэтому где-то было много эмоций. Как бы тренерский штаб всегда требует не просто там подавай, подавать, а стараться, стараться найти их в свободную, свободную зону и в слабую, в слабую зону у противника. Я увидел, что как, как, как располагаются мои партнеры, как э, располагается э, команда соперника и э, хорошо хорошо Сидор ворвался в эту зону и оставалось только только исполнить ну отдать отдать передачу туда туда куда ворвался Сергей. Конечно, я понимаю, что еще я там далек от своих лучших кондиций, но хочется тренироваться, я бы, я сейчас расстроен немножко, потому что там э, уже 10 дней до игры где-то у тренера дают меньше нагрузок уже по одной тренировке, поэтому я я бы хотел по два раза в день сейчас тренироваться, ну, буду наверное где-то больше индивидуально работать, потому что все-таки нужно набирать э, форму и входить в сезон уже на, на, на максимально максимально как бы подготовленным, поэтому тренировка, конечно, вчера хорошая была, но еще я повторюсь, конечно, где-то не не хватает чего-то мне, потому что всего всего первая тренировка была и как бы ты ни готовился, там как бы ты ни тренировался и хоть по 8 раз в день, все равно, когда ты работаешь один и когда ты работаешь в общей группе, это все равно отличается я вам так скажу, от себя я сделаю все, все возможное. Я хоть готов ночевать там на футбольном поле, но все, все будет зависеть, я думаю, от тренерского штаба. Если тренерский штаб будет видеть, что, что я готов, то, конечно, конечно я, я отдам все силы, чтобы, чтобы помочь команде. Но если Станиславович, Рауль скажут мне, что они видят, что, что я не готов на 100% и будет лучше, что на моей позиции сыграет э, любой другой игрок. Конечно, я не, не обижусь и приму это нормально, потому что я, я понимаю, что я, я пропустил два месяца и кстати, за 10 дней набрать там, ту, ту форму, которая была там, до травмы, конечно, будет тяжело, но все, все решать тренерскому штабу я думаю ни один тренер себе не враг и если, если тренер скажет вы хотите играть то я отдам все силы я обещаю.